Здравствуйте, приветствую всех на моем канале. Перед вами двигатель Renault 1.5 DCi с дизельной топливной аппаратурой Delphi Euro 3. Напомню, как выглядит форсунка Delphi Euro 3. Вот она перед вами. В этом видео я хочу развенчать бытующие среди автолюбителей выражения, когда говорят «форсунка стучит». Что на самом деле это значит и стоит ли корректно употреблять это выражение или не стоит. Итак, первое, что нужно уяснить и понять и запомнить, то, что сама по себе форсунка Delphi Euro 3, не знаю как другие, но вот конкретно это, стучать не может. Там попросту нечему стучать. Детали имеют минимальный размер, массу и рабочий ход. Здесь попросту стучать нечему. На общем фоне работы двигателя работу форсуночки мы не услышим. Разве что, воспользовавшись вот таким вот прибором. Я этот приборчик приобрел на Алиэкспрессе, ссылку оставлю ниже под видео в описании, а также в комментариях. Переходите, покупайте, действительно как бы нужная вещь в гараже. Прислоняя щуп к гайке топливопровода высокого давления каждой форсуночки, я прослушивал характер шумов, характер работы. И вот так вот выявлял, в общем, дефекты. В общем, очень рекомендую. Полезная вещь. Не раз вас выручит. Вы будете во всеоружии и знать, откуда что, где что стучит, где что как. Очень рекомендую, можно заранее при хорошей работе вашего двигателя прослушать характер шумов в разных частях двигателя, как, где, что работает. Впоследствии, когда у вас возникнут какие-либо дополнительные шумы, вы можете еще раз воспользоваться этим инструментом и понять, где что стучит, где что скрипит, шумит и так далее и тому подобное. Итак, значит, какова же природа стука? Понятное дело, что стучать, звенеть могут только детали, по которым хорошо, так сказать, ударяет что-либо и с большой массой. Вот. Первая причина стука — это детонация вследствие перелива форсункой в цилиндр. У меня такое было. Постараюсь вставить фрагмент видео. Вот, слышите? Вот. То есть черный дым. Кидает черный дым. Форсунка явно переливает с такой работой. Обычно звенят клапана, звенит пальчик поршневой и идет черный дым из выхлопной трубы, который свидетельствует про слишком богатую рабочую смесь, про неполное сгорание рабочей смеси. Второй момент, который я выяснил, что шум, похожий на стук, как будто молотком фигачит по металлу, может иметь довольно интересную природу. Вот, смотрите, значит, показываю. Вот попытаюсь ключом подергать вот эту четвертую форсуночку. Она стоит намертво, то есть ее сдвинуть невозможно. А вот это вот, насколько в видео удастся продемонстрировать, на глаз мне лучше видно. Ну, здесь и рука шатается, не знаю, будет ли вам видно, но она шатается внутри гнезда. Это не есть хорошо, это свидетельствует про неплотное прилегание. Здесь все хорошо, а вот здесь у меня, вследствие такого вот, плохо видно, конечно, вследствие такого вот неплотного прилегания, вот именно здесь у меня вследствие прорыва газа возникал вот такой вот звук стука, как будто кто-то молотком реально фигарит по металлу. Прорывающиеся газы во время такта рабочего хода, когда возгорается топливо-воздушная смесь, реально издают такой вот звук,
который я не знал, что с ним делать, куда смотреть и что вообще я не понимал. У меня вследствие замены форсунок, ну немножко, понятное дело, солярочка попадает сюда на двигатель. Думаю, ну дымит, да и ладно, значит испаряется при работе двигателя. Но впоследствии, спустя некоторое время, я увидел, что дымок-то фигарит отсюда. Дымок идет отсюда, с первого цилиндра. И вот так вот целенаправленно сюда. То есть я открываю капот, идет дым. Реально, пошатав вот эту форсуночку, я понял, и прислонив то в одно положение, то в другое, я вот убрал вот этот вот стук. Конкретно на этом двигателе, вот посмотрите, какая система крепления форсунки. Вот есть скоба, вот я ее показываю, вот она, которая как вилочка прижимает форсунку. И вот здесь болт, который зажимает скобу, которая в свою очередь зажимает форсунку. Так вот, скоба упирается своей поверхностью к поверхности двигателя. Получается так, что как мы не закрутим вот этот вот болт, сильнее скоба не вдавит форсунку, то есть ниже уже форсунка не сядет. Вот, то есть вот сюда скоба надевается, и представим, что мой большой палец это поверхность двигателя, и вот так вот скобой мы прижимаем форсунку к поверхности двигателя. Все, дальше она не пойдет, а здесь неплотность. Даже в случае замены медных уплотнителей, вот этих, что я показываю, на новые, ситуация может не улучшиться. Не знаю, наверное, гнездо немножко подсаживается, или же сами форсунки вот тут, в общем, что-то подуходит вот этот вот момент, и форсунка сидит не так плотно, как хотелось бы, как я показывал, шатается. Поэтому я эту проблему, наверное, буду решать следующим образом. Вот эту вот медный вот этот уплотнитель нужно будет не достать большей толщины. Вот только так, наверное, удастся. Потому что скобой выбрать, то есть прижать более плотно форсунку, уже не получится у меня. Вот такой вот момент. Именно конкретно на этом двигателе есть. Поверьте, звук довольно-таки напоминает металлический стук. Вот видите, стучит. А сюда подвину. Сюда. Уже не стучит. Стучит. А сейчас не стучит. Вот так вот. Приходили ко мне вот такие вот мастера, которые говорили, да у тебя двигатель стуканул. В общем, проблема-то не в двигателе. Я знаю, что я лез только до форсунок и, в принципе, не мог так двигатель быстро стукануть. Я же его не насиловал. Уровень масла нормальный и все остальное за последнее время. Куда лез, там и проблема. И еще, что я увидел, какие могут быть посторонние стуки. Вот, например, вот здесь вот, вы видите, насколько близко расположены топливопроводы между собой. Так вот, пульсации в них возникают вследствие работы. И, естественно, они бьются друг от друга между собой. И если нет вот этого пластикового разграничителя между ними, то стук может возникать из-за этого. Пишите в комментариях ниже под видео, какие у вас еще ситуации возникали по поводу вот конкретно данных двигателей, данных топливных систем. Задавайте вопросы, по возможности отвечу всем.
Надеюсь, это видео оказалось вам полезным. Если так, поставьте, пожалуйста, лайк. Не поленитесь, лайк — это палец вверх. Находится он ниже под видео. Всем удачных ремонтов, всем удачи, всем пока.